Короче, ребят, заклеил я всю крышу вибродемпфером Brony Rescue Light от компании Стандарт Пласт. И для сравнения, здесь нету вибры, ну, консервная банка. Здесь, получается, спереди я наклеил 2 слоя. Ну, блядь. Я думаю, ну, по звуку понятно, какая она стала, так сказать, прочная. Спереди специально клеил 2 слоя, так как во время игры сабвуферов у нас лобная часть достаточно сильно ходит, что может сказаться пагубно на, соответственно, лобовом стекле. Оно может попросту треснуть. Поэтому здесь заклеил 2 слоя. Ну и постепенно буду продолжать клеить всю крышу в 2 слоя. То есть здесь в один еще есть небольшой гул, а где 2 слоя, там все четко. И то вибра еще полностью не застыла. Ей надо дать примерно 12-24 часа для полного затвердевания.